мама спит, она устала, ну и я играть не стала. Я волчка не завожу, а уселась и сижу. Не шумят мои игрушки, тихо в комнате пустой, а по маминой подушке луч крадется золотой. И сказала я лучу: я тоже двигаться хочу. Я бы многого хотела вслух читать и мяч катать. Я бы песенку пропела, я бы могла похохотать, но мало ли я чего хочу. Но мама спит, и я молчу. Луч метнулся по стене, а потом скользнул ко мне. Ничего, сказал он, будто посидим и в тишине.